это всего лишь будет сон, боже. Только времени не минуло, а я до сих пор не могу про него забить. Ну ладно, провез настрой испорченный. Честно слово, три испорченный до конца. Ладно. Эх. Вот я любимая игрушка, тей, маленький олененок. Такие хорошенькие. Так что это не вас и все хорошо. Да, маленькая ягненок. Эх, Лина, почему тебя тоже нет? Линочка? Я так вот я скучаю. Ну ладно. Ягненка на месте. Тики предостанок мы все разобьему. Через игрушка напоминает мне ее. Эх, ну все, пора ложиться. что не мочил и все можно идти уже так где понятно, где у тебя вся семья и понятно здесь Ого, дорогой, что ты здесь натворил? Ну, вот я про во всем кушать, даже беременно, вот и всем. И за армию кири, кири дам бутылочку. Давай седай, дорогая, покушай, Ты ж беременна, тебе надо побольше отдыхать. Вот я тебе помогаю. Ну, а сам не утомлялся, нет, я не утомляюсь. Со мной все хорошо. Ну ладно, спасибо, Шоли. Всегда буду ласка, дорогая. Все хорошо с твоим настроем. Да, да, что-то все хорошо. Просто совсем немножко не выспалась. уже пятое вот, может быть, погано. Не переживай, все хорошо. Ну ладно, как скажешь. Ми, Лили, сидай, давай кушать. Так, Карлин, так, а мне нам сюрприз. Дорогая, этот сюрприз тебе понравится. Что это за конверт? Так. Подожди, шум. Это путевка на море. Мы поедем на море, дорогой конечно Ой. конечно дорогая все заради тебя О, мы поедем на море. Будем море. да плюс это тебе будет здорово будет полезно и для того малыша квина у квина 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 бля, я очень рада, дорогой. Спасибо большое тебе. Ты про меня представляешь. Ну ладно. Ничего ну, ты, надо. Ладно, мы пойдем по с Кирой и Лили прогуляемся. Правда, девочки? Да, мам, пойдем погуляем. Ну, их родители не против? Да, конечно. Ой, я, наверное, знаю. Так, письмо. Давай, Лили пошли. Мы к ну и на да. письмо сюда провожу Сейчас я ее переодену, переодену Лили и сама придинусь. И все, равно, мы моли готовы. Так, айкусь, пленочку и в Так. М -м -м. Правда, возьму вот эту красивую. Мне за очень лечит. нас праздник, красоточка какой капюшончик. Пойду с поиграем поиграю. Покажу, здесь Самой я вот Вот это и вот это. Ну, Пока что можно просто поиграть. И все такое. уже мы настолько ради Да, девочки, ты Там. Новый пап, не пойдем. Так а мы в жизни есть. будем играть да будем играть Ой, вот, давай с меня чем по так а мне осталось самое любимое что я работаю помыть и пуснуть ладно, угу, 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 угу. так ну Маша все это помывал. так Маша все ну все можно ну все теперь можно расставлять и все могу... ну, и вот так делать все готово дорогие любимые скажу да висеть и ты лови эм, девочки что делать ты играем, менять нять да, менять играем бачишь раз два раз ну, лови. Эм, да, Пап, лови. Ой, ну мне не надо кидать. Ну, ты? Ой, сама Да, мне не хуй ты хотя бы. Папа, лови. Кидай, короли. Не, а не мені, Ну, ладно. Не хочешь нам играть? Да. Ну, все, уже наигрался. Ребят, ты куда? Мы решили с Мируй топ и Ли ходить погулять. Ну, как ты хочешь, ты иди. Да, М -м, как вкусно. Ну, пока Лили спит в колясе, я могу спокойно себе прогуляться. М -м, как ты, да... Там нині ми тут не гуляли. Це просто чудно. Ой, так. Треба да. буде під час на да, вулиці виходити. Зачем ти це зробив, Акіно? Да, тільки Лілі акуратно не спадає. Вона з тобою в одній каліасі там спить. Так, пішли. Ну все. Уми-уми-уми-уми, пою, пою, пай О, Лили, ты что ли прокинул? Подожди, а там кто это? Не верю своим мечам. Не верю. Это справа она. Мамочка, кто? Это моя дочь. Неужели Лина нашла? Лина. Ти що, мам, все хай сюда. І не ну, купи, моя олененька. Тому ну, що я все сказала, що мороженку мені вже не купи. Чо там має бути, твоя сестра говорить, як вона спокійна. А? Ну, ну, дядько. Ні, здравствуйте-то, здравствуйте. Да, угу. Здравствуйте. Mm -hmm. здравствуйте, ви що-то ви що-то хотіли? Мы вот так похожи на нашу дочку. Тихо, Ты что ты то ноешь? И... А вот напитание, чему она прошипла? Тетенька. Что за тетенька? Я хочу моё, Женя. Не так. Все хорошо. Не вижу своими очами. уже Велина жива. А звідки знает, что едва дать Велина? Да. Бо я ей просто все мать В смысле мать? Не понимаете, как... Не понимаете? ты. У меня было сразу две очередь Вот Лили, а то и Блесняшка. Что? А, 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 Серьезно, да? Мы можем сделать тест ДНК, На точно, то ваша дочка. Пока що давайте виспокоїтись. З сімей все боговорим. І підемо в парк сходи. Ех, помню я це. Ну. Я думаю, я согласна. Ну все, хватит жінчина плакати, не плачте. Не переживайте. Ну, як мені здесь не плакать? Ну все, успокойтесь, все хорошо. Да, все хорошо, как вы видите. Да, привет. А тебе Авелина звонил. Да, а тебя как? Лили, а что ты всегда плачешь? Я хотела майоренько, а не пришло. Мама, не тут моего, майоренько. Ну, майоренько осенью то, известно, вкусно. то, что ты захвалишь. Ну ладно, давайте мы уже сходим в парк справдить. Ну да, давайте сходим в парк, я не против. Ну и я не против. Наконец познакомимся. С вами вроде бы приятно было, коты. Да, я хороший человек, я знаю. Все, пишите в парк. Да, пишите. А с вами весело играть. Да, я знаю. Спасибо, что дала поиграть с твоей коляшкой. Боже, я не знал, что с вами так приятно было, коты. Так, что важно будет? Я заберу... А Эвелина а домой. Ну так, да, конечно, что у нас уже настоящая. Тот может умирать. Это я пока все подкажу. Подкажу, покажу. Ну да. Да, ты дай мне девочки покажу домой. Нет, ну я не хочу. Ну я не Ну ладно, пошли вам. Пойдем, мам. Елена, идем. Эх, ну ладно, я буду скучать за этого, Лили. Мы сейчас встретимся. Я ja, буду весело грати, я знаю. Берегу один, представляєш, і мені кажуть, що все добре, це нато радісно. Тільки, Сусі, ось ну, таке маленьке чудо бачила, я тобі все розкажу. Ще кілька дівчат, подивіться, як вони вже сплять прямо. От Кіра вже як спить, а вот Лілія взагалі вже дремає майже. Я спати хочу. Кроті, представляєш? Вот так. Я засів мушпану, що я дочь, в тебе була старая дочка. Це моя старая дочь. Подожди. Ну как? Я думаю, в тебе не дочері. Ну, взагалі лі лілі була плесняшка. Когда они по, -по, по одному годику ми, вони вже мігли ходити, ми пішли гуляти. Ну ти гуляти. Ну, і після чого вона пропала просто без вести. Все, что осталось от нее, это всего лишь одна вот такая маленькая игрушка. Не против, что вы нам скажете, все же мою справочную точку и на Ну, конечно, дорогая, что хоть да, мы можем забрать и оставить. Это всё это все ради тебя. тебя. Спасибо, дорогой, большой, большой. Всегда вот Сашка. Люблю тебя. Ну да, пойдем уже спать. Пойдем.